А вы знаете, что думают христиане об исламе? Как относятся к мусульманам? Мы собрали самые интересные высказывания представителей православной церкви. Вот что говорил на одной из проповедей представитель РПЦ протоиерей Дмитрий Смирнов. Кто бы мог подумать, что исламский мир станет примером? Они не хотят, чтобы вот эта эстрада похабная к ним пришла. Они не хотят, чтобы везде, так сказать, на всех площадках были полуголые бесстыжие девки извивались. Они этого не хотят. Они хотят, чтобы те люди, которым приковано внимание христианского мира, на их глазах, так сказать, по 8-му разу замуж не выходили, по 16-му не женились. Они не хотят расшатывания своих устоев, прежде всего семейных. Мусульмане, они детей любят. Каждый мусульманин рад каждому ребеночку, он их любит. Мы дошли до того, что в исламе любви оказалось больше, чем в христианстве. Это не потому, что Христос оскудел любовью. Нет, это наше христианство оскудело. Потому что христианство – это религия жертвенной любви. А наше христианство, оно извратилось. Потому что мы только «Господи, дай». Господи, вот у меня проблема. А это еще один известный священнослужитель Андрей Ткачев. А что же хорошего, спросите вы, может быть в исламе? Я вам с удовольствием отвечу. Очень много хорошего и интересного. Даже более того, у православного христианина психологически, по душевным установкам, по мироощущению с людьми ислама иногда больше точек соприкосновения, чем с людьми западной культуры, западного постхристианского мира. Мусульмане прекрасно знают, что такое молитва. Они любят молиться и молятся много. Кроме того, мусульмане знают, что такое милостыня. Она является непременным атрибутом их религиозной жизни, и они об этом должны думать постоянно. Мусульмане знают, что гость в дом – это Бог в дом, и гостеприимство – отличительная черта этой религии. Да и много вообще интересного и важного есть там, и пренебрегать этим нехорошо в условиях современного секуляризма и уничтожения всех живых ростков настоящей, подлинной религиозности. Семейность – вот великая заслуга восточного народа, любого причем. Они рожают много детей, старшие слушаются, младшие слушаются старших. Они живут вместе, умеют помочь друг другу, радуются чужой радости и печалятся чужой печали. Это то, чего нет в западном обществе, поскольку оно атомизировано, и в нашу жизнь вошел проклятый лозунг западного мира – это твои проблемы. Этого нет на Востоке. Там проблемы общие, и там умеют жить нуждами и интересами семьи, города, целого общества. Андрей Кураев, пожалуй, самый медийный священник, писатель и богослов. Его часто критикуют за слишком откровенные либо радикальные высказывания. Но и он достаточно лояльно относится к исламу. Как говорил Иван Златоуст, у нас, христиан, со всеми людьми есть много общего. Ничего общего у нас нет, только сделано. Скажем, мы сравним православное богословие и мусульманское. И это должен сказать, что все то, что мусульмане говорят о Боге, не вызывает у меня никакого возражения. Все то, что ислам позитивно утверждает о Боге, я говорю тоже, да, это так. Бог один, конечно. Он творец мира, да. Он дал нам законы поведения, да. Он посылает нам пророков, конечно. Он будет судить в конце времен, да, все это так. А это Максим Каскун, священник, который ведет свой видеоблог на YouTube и отвечает на письма прихожан. К нему обратилась женщина из межконфессиональной семьи. Она не знает, какую веру выбрать – ислам или православие. И вот что ей ответил батюшка. Для того, чтобы изучить ислам, ты должен стать мусульманином настоящим. Тогда ты его изучишь. Чтобы изучить православие, ты должен стать православным по-настоящему. Тогда ты его изучишь. Все остальное это будет поверхностно. То есть ты до сути даже не докопаешься. Ты просто умом можешь что-то сравнить и все. А ведь религия – это прежде всего опыт. То есть поэтому здесь, как говорится, если у вас идет духовный поиск, вы должны все-таки обращаться к Богу, молиться Ему, то есть просить Его. И так как у вас есть пересечение двух религиозных, так сказать, ветвей, то поэтому вам нужно, безусловно, как говорится, и в храм походить,
и в мечеть, может быть, походить, и ощутить себя вообще, где вы себя ощущаете. То есть, а вот так вот, чтобы узнать, умом это точно не понять. Это действительно дар веры. Поэтому здесь нужно именно, я думаю, молиться, просить Бога, чтобы Он именно направил на истинную веру. Потому что человеку самому невозможно, будучи всему во грехах, то есть принять правильное решение при выборе вероисповедания. Это на самом деле вопрос такой, он нерешаемый. Только Бог, если даст, то человек примет правильное решение. Патриарх Кирилл – глава Русской Православной Церкви. Казалось бы, он, как никто другой, должен в первую очередь искать различия между исламом и православием. Но нет. Известно, что мусульмане признают Библию, считают отцом своим Авраама, потому нередко их религия называется авраамической религией. Собственно говоря, как и христианская религия. Мы тоже ведь считаем, что все верующие произошли от Авраама. Кроме того, мусульмане признают Господа Иисуса Христа, считают Его, правда, пророком, а не Бога-человеком, но почитают Деву Марию и ожидают второго пришествия Господа и Спасителя Иисуса Христа. Конечно, вероучение ислама очень отличается от христианского вероучения. Это другая религия, но религия, которая призывает также людей к духовному совершенствованию. Очень многие постулаты, нравственные постулаты ислама напоминают нравственные требования христианства. Ну и напоследок еще одно интересное мнение. Андрей Ткачев рассказывает, что думает о межнациональных конфликтах между православными и мусульманами. Восток знает много примеров многовековой дружбы христиан и мусульман и компактного проживания без войны. Вот эта сатанинская теория Юлия Цезаря «Разделяй и властвуй», которую взяли себе, значит, на вооружение империалисты новейших времен, поссорить и разругать, как бы, значит, сделать врагами, она сегодня действует как бы в мире, и нужно понимать, что это не нормальная вещь. И мы должны научиться смотреть на ближнего как на человека, не как на врага и демона, а как на человека и брата. А что вы думаете об этом? Оставляйте свои мнения в комментариях и не забудьте подписаться на наш канал.